할렐루야. 좋은 날. 말씀 주십시오, 아브라함. Слава Христу, помолимся. Всемогущий Бог, благодарим Тебя за спасение, дарованное во Христе Иисусе, за дух благодати, которым Ты сейчас вместе с нами пребываешь. Отче, даруй нам Твою мудрость, чтобы через эту школу поднялись такие ученики, которые будут евангелизировать весь этот мир. Молюсь именем Иисуса Христа. Аминь. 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 А сегодня у нас второе письмо, то есть это мы должны его рассматривать с позиции первого письма, то есть почему человек несчастлив, и второе письмо э, отвечает на вопрос, да, то есть человеку, который живет без Бога, и почему этот человек не может встретиться с Богом. Аминь. 오늘은 두 번째 만남입니다. 첫 번째 만남에서는 왜 인간에게 행복이 없는가라는 질문을 했는데, 두 번째 만남에서는 왜 인간은 하나님을 만날 수 없는가라는 질문입니다. 그리고 답입니다. Вот сразу книга Деяний 4:12 дает нам ответ, что спасение может человек получить только через Иисуса Христа. И апостол Петр говорит, ибо нет другого имени под небом, данного человеком, которым надлежало бы нам спастись. 바로 사도행전 4장 12절 말씀을 읽었습니다. Ну, и человек несчастлив, потому что он отделен от Бога, и жизнь без Бога приносит одни несчастья. И почему же тогда человек не может встретиться с Богом? Вопрос. 인간은 불행한 것은 하나님을 떠나 있기 때문입니다. 그렇다면 왜 인간은 하나님을 만나지 못합니까? И вот с точки зрения Библии, то есть с точки зрения Слова Божьего, мы должны рассмотреть, да, что значит, что человек, он отделился от Бога. Аминь. 그렇다면 성경을 따라서 인간이 하나님을 떠났다란 그 뜻이 어떤 뜻인가요? То есть это означает, что дух находится в мертвом состоянии. Ефесянам 2:1 написано, что этот дух находится под руководством сатаны. Это означает, что Божий дух, он покинул человека. То есть изначально Божий дух, он пребывал вместе с человеком. Да, это Бытие 1:27. И после грехопадения Божий дух покинул человека, и дух человека стал мертвым. Поэтому без постоянных жертвоприношений с кровью, да, человек сразу же оказывается под проклятием. Там мы видим психическое состояние первых людей, да, это Каин приводится в пример, который полностью сошел с ума и убил брата своего. И с того момента, как Божий Дух покинул человека, его дух стал управлять сатана, и ну, человек этот не соображает, он, ну, духовно мертвый, он полностью, да, это дебильное такое состояние, он не понимает Слова Божьего, и человек не может познать Божью волю, так как затмились знание и мудрость. И даже слушая Слово Божие, человек его не может понять, он его не понимает. Аминь. 하나님을 떠났기 때문입니다라는 그 내용을 전달했습니다. Ну и попытки человека встретиться с Богом тоже мы рассмотрим по Библии. Аминь. 인간은 하나님을 만나기 위해 노력하고 있습니다. И вот, только у человека есть дух, поэтому он инстинктивно ищет Бога. Да, и также, найдя какой-либо объект поклонения, человек пробует вести религиозный образ жизни, думая, что достаточно придерживаться какой-либо религии. Ну и также пытается встретиться с Богом через философию, это также ведет к поражению. И это происходит от того, что человек не знает, что такое первородный грех. Аминь.
인간은 하나님을 만나기 위해 노력하고 있다라는 내용을 전달했습니다. Да, и мы также по Библии должны рассмотреть, что такое спасение, как встретиться с Богом. 그리고 우리는 성경을 따라서 구원이 무엇인가라는 것을 알아야 됩니다. Да, и приводится пример, встреча Иисуса с религиозным человеком, да, это Иоанна 3 глава, да, мы видим реакцию этого человека на Слово Божье, да, то есть мы видим полностью деградированную личность, как показывает нам Бог, да, что такое религиозный человек. И спасение это, прежде всего, спасение это освобождение от власти сатаны, спасение это освобождение от грехов, также освобождение от власти ада. Ад это место, куда попадают чада сатаны, чада дьявола, потому что ад это то место, которое Бог приготовил для дьявола. И человеку нужно освободиться от уз дьявола, находясь еще в теле. Ну и, соответственно, приняв Иисуса Христа в свое сердце, своим Господом и Спасителем, человек попадает в небесное царство. Самое простое – это получить спасение. Достаточно произнести молитву, да, так как Дух Святой он сегодня находится вместе с чадами Божьими. Поэтому, когда мы произносим молитву принятия, Дух Святой он входит внутрь нас и поселяется в нашем сердце. И с этого момента человек, он спасен. Аминь. Нужно просто произнести молитву принятия. Давайте помолимся. Любящий Бог, Любящий Бог, я грешник. я грешный. До этого момента я жил как хотел, До этого момента я жил, как хотел. но сейчас я открываю двери своего сердца Своим и принимаю Иисуса своим Спасителем и Господом. И принимай своим Я Спасителем. верю, что Иисус есть Христос, Я верю, что Иисус есть Христос, который умер на кресте за меня, который умер на кресте за меня, воскрес и разрешил все мои проблемы прошлого, настоящего и будущего. воскрес и разрешил все мои проблемы, прошлого, настоящего. Войди в мое сердце Введи мое сердце и во всем руководи мной. и вовеки руководи. Благодарю Тебя за то, что Ты сделал меня своим чадом. Благодарю Тебя за то, что сделал чадом. Молюсь именем Иисуса Христа. Аминь. Молюсь Иисус Христос. 두 번째로 구원받지 못한 사람은 하나님을 만날 수가 없습니다라는 내용을 전달했고 영적 기도하셨습니다. Ну и можно провести такую параллель, как мертвый человек не может двигаться, так усилия мертвого духа, они бесполезны. 그리고 죽은 사람이 움직일 수 없듯이 죽은 영은 노력해도 소용없습니다. То есть усилия неспасенного человека приводят лишь к внешним изменениям. Это усилия преследуют хорошие цели, но они не могут принести спасение. На земле нет таких ценностей, благодаря которым можно было бы обрести спасение. Аминь. 네 번째 내용을 죽은 사람이 움직일 수 없듯이 죽은 영은 노력해도 소용없다라는 내용을 전달했습니다. Почему человеческими усилиями невозможно обрести спасение? Вопрос. 왜 인간의 능력이 구원을 얻지 못하는가? Ну, так как проблема, она является духовной, и человек является плотским, невозможно плотью спасти свой дух. И с помощью другого человека тоже невозможно спасти дух. И на этой земле нет никого, кто мог бы победить сатану. Сатан, он есть дух, и мы его не видим. И спасение – это и есть Божья благодать. Аминь. 아멘. 내용을 전달했습니다. 왜 인간의 노력이 구원을 얻지 못하는가라는 내용을. Ну и Библия нам дает такую гарантию, да, это исцеление от духовных проблем, то есть исцеление от психических проблем, от кошмаров. То есть для этого, конечно,
для здоровья нужно, соответственно, физические упражнения, да, упорядоченная жизнь, правильное питание. Ну и к этому необходимо также приложить молитву размышления над Словом Божьим и также молитву в определенное время. Аминь. Да благословит Господь. 그리고 치유에 대하여, 악몽에 대하여 말씀을 전달했습니다. 6번째로. 아멘. 감사합니다. Тода раба, тода раба. 어, 복음 편지는 모든 그리스도인이 쉽게 전할 수 있는 복음 메시지입니다. Письма Благой Вести– это послания евангельские, которые могут передать все христиане легко. 우리는 어떤 상황, 어떤 환경에서도 복음을 쉽게 전할 수 있어야 됩니다. Необходимо, что независимо от обстоятельств, мы должны уметь легко передать Евангелие. 빌립보 3장 1절에 사도 바울이 내가 같은 말을 쓰는 것이 수고로움이 없다 그랬습니다. Сказано в Филиппийцам 3:2, апостол Павел говорит о том, что он передает одно и то же Евангелие. 사람들은 색다른 지식 갖는 것을 굉장히 좋아합니다. Люди очень любят, когда все приукрашивается разными цветами, познаниями, интеллектом. 보통 이제 서구 전통의 그 문화의 흐름을 보면 하나는 헬레니즘이라고 하고 하나는 헤브라이즘이라고 합니다. Если рассмотреть культуру, то можно разделить на эллинизм и евреизм. 헬레니즘은 이 사람들이 갖고 있는 그 헬라 철학의 영향을 그대로 받아서 자기들이 그 방법을 따라서 살고 있습니다. Эллинисты следуют за теми способами, которые проистекают из философии 결국은 그리스 문화를 греческой. 중심으로 해서 그 이성과 합리성을 강조합니다. И Христос тоже передается, основываясь на культуру 그러니까 греческую. 사람들의 지적인 그 만족을 위해서 굉장히 노력하고 그 방법으로 연구하는 쪽이죠. И людям это очень нравится, поэтому они очень активно используют и исследуют эти разные способы использования 헤브라이즘은 познания. 히브리적 특성과 유대인의 그 습성을 그대로 가지고 있습니다. А еврейское направление, оно как раз-таки держится за те традиции еврейские, которые были с самого начала. 하나님의 말씀을 믿고 순종하는 그 원리대로 사는 그 정신을 갖고 있습니다. Другими словами, они держатся за Слово Божье, как оно есть. И это становится основой, центром. 서구의 특성은 이렇게 생각하고 판단하고 계획하고 또 이렇게 자꾸만 그 이성적인 걸 추구하는 이 서구적인 헬라니즘적 성격을 많이 갖고 있습니다. И что касается эллинистов, то они, основываются на философию, на логику и таким образом рассматривают слово. 그러나 우리는 히브리적 개념과 생각을 가지고 이 복음의 사실을 더 정확하게 갖고 색다른 것을 가지고 가는 것이 아니라 오직 하나님께서 주신 복음의 언약을 우리가 사실적으로 누리고 있는 것입니다. Но нам необходимо иметь то же самое основание, которое имели евреисты, скажем так, в евреизме. Потому что необходимо иметь Евангелие Божье, как оно есть, и не приукрашивать другими оттенками. 그리고 우리 이스라엘 전도학교에서는 부지런히 예수가 그리스도라는 복음의 사실을 먼저 우리가 확인하는 것입니다. И поэтому мы в постоянстве на школе проповедования Израиль утверждаемся в истине, в 다른 реальности 지혜와 Евангелия. 지식도 필요하고 원하는 것이지만 중요한 것은 예수가 그리스도라는 복음의 사실을 확인하는 것이 먼저 필요합니다. Конечно, может быть и нужно использовать какие-то другие познания, но важнее утвердиться в первую очередь в самом Евангелии. 그것이 확인되면 우리는 그 말씀을 각인시키는 게 필요합니다.
А если мы утвердились в этом, то очень важно, чтобы это слово запечатлелось в нас. 그 각인이라고 하는 것은 그야말로 비석에다가 돌에다가 이렇게 그림을 또 글자를 파서 이렇게 딱 새겨 넣는 것처럼 그런 작업이 필요한 것이죠. То есть необходимо, чтобы оно запечатлелось. Другими словами, если сравнить, то это вот высечь на камне. 종이에 쓴 거 지우면 없어집니다. Потому что то, что написано на бумаге, может исчезнуть, если бумага разорвется. 뭐 컴퓨터에 친 것도 딜리트 누르면 싹 날아가 버립니다. И то, что у нас имеется напечатанное в компьютере, тоже можно просто все уничтожить, и все уничтожится. 근데 이렇게 돌에 새겨 놓은 것은 쉽게 없어지지 않습니다. Но то, что высечено на камне, не 하나님의 исчезает легко. 말씀을 내 심령에다가 각인시키는 것. И вот таким образом Слово Божье необходимо, чтобы оно запечатлелось в нашем сердце. 십계명을 각인시키듯이 말씀을 각인시키는 것. Точно так же, как запечатлевались 10 заповедей в Евангелии, должно быть запечатлено. 영원한 하나님의 말씀 그대로를 내게 각인시켜 놓는 것. Вечное Слово Божье должно запечатлеться в нас, как оно есть. 그러면서 그 각인된 말씀이 내게 뿌리가 내려지도록 내 것이 되어지도록 하는 것입니다. И необходимо, чтобы это Слово, которое запечатлелось во мне, пустило корни, то есть чтобы это Слово стало моим. 좀 전에 한 목사님이 말한 것처럼 이것이 어떻게 내 것으로 나의 복음으로 역사할 수 있는가 하는 것이 이제 찾아져야 되는 것이죠. Точно так же, как и поделился пастор Константин в первой части слова, Евангелие, как сделать так, чтобы Евангелие было моим Евангелием? 그렇게 하는 거 하려는 방법은 나의 이것을 내 마음으로 믿고 입으로 계속 시인하고 말씀을 선포해 보는 것입니다. И вот таким образом мы можем постоянно произносить это слово, делать его своим и произносить, провозглашать его. 먼저 내 자신에게 선포해야 됩니다. В первую очередь нужно провозглашать самому себе. 그게 우리가 말하는 복음 세천명입니다. Это и есть евангельские 3 небесных повеления, которые мы 내게 복음을 произносим. 전하가 보고 내 안에서 내가 확신을 갖는 겁니다. Я сам себе передаю Евангелие, и я сам себе обретаю эту уверенность. 아브라함 목사님 한번 내게 나의 복음을 확신시켜 보십시오. Пастор Авраам, передай мое Евангелие. 복음 세천명으로 Yes. евангельские евангельские 3 небесных повеления пастора Авраама. Господь Иисус, Ты Христос, Сын Бога Живого. Иисус есть Христос, Царь, сокрушивший сатану, я, получивший спасение, рожденный от семени Авраама, Сын Божий Авраам. Иисус есть Христос, священник, простивший все грехи, разрушивший проклятие. Я, имеющий статус и власть, я имею статус и власть, получивший спасение, освобожденный от 12 духовных проблем, ухода от Бога и бедствий. Иисус есть Христос, пророк, указавший путь Богу. Я пастырь церкви Иммануил, город Нагория, сокрушающий тьму, имеющий свет, оживотворяющий эпоху. Мое небесное повеление, евангелизация Израиля, всемирная евангелизация 237 стран и 5000 племен через движение горниц, школы проповедования, ради становления РТС, РЮ, через встречу 7000 учеников, поставить 1000 башен в Израиле. Аминь. 아멘. 주 예수는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 예수님은 사탄 꺾은 왕이신 그리스도이십니다. 나는 원죄 가진 아담의 후손으로 구원받은 하나님의 아들 정영국입니다. 예수님은 죄와 저주를 해결하신 제사장이신 그리스도이십니다. 나는 하나님 떠난 12가지 영적 문제의 재앙에서 해방된 신분 권세 가진 남은 자 렘넌트입니다. 예수님은 하나님 만나는 길 선지자이신 그리스도이십니다. 나는 수원인만을 교회 담임 목사로 흑암 꺾은 피를 가진 시대 살린 전도자입니다. 나의 천명은 수원인만을 교회 전도문교와 공문선교 정영국 복음문서 RTC 세계복음화 신문으로 이스라엘 7천 제자 만나 1천망대 세움이 삼칠 드론 기지 $1만 플랫폼으로 5천 정적 세계복음화하는 것입니다.
아멘. 이렇게 나에 Аминь. 대해서 복음을 전하고 내 자신의 믿음을 확정하는 것입니다. Мы передаем Евангелие для себя, в первую очередь, обо мне, и утверждаемся в нем, и развиваем его одновременно, свое исповедание. 그리고 다른 사람에게 이제 내가 갖고 있는 복음, 나의 복음을 그 사람에게도 말해주는 거죠. И вот это вот мое Евангелие мы передаем другому человеку. 내가 갖고 있는 복음의 기쁨, 내가 누리고 있는 복음의 자유를 그 사람에게 말해주는 것입니다. Мы говорим о Евангелии, которым я наслаждаюсь, о Евангелии радости, которая есть у меня. Этим мы делимся с другим человеком. 이걸 가지고 전도라고 하고 땅 끝까지 가서 말해주는 것을 선교라고 합니다. И это называют проповедованием. И когда мы с этим идем до края земли и говорим об этом, это называют миссионерством. 우리 다음 달에 우리 한상수 목사님 뭐 카자흐스탄인가 우즈베키스탄인가 가서 복음 전하러 가신다고 합니다. В следующем месяце пастор Хан Сансу поедет в Казахстан. 우리 유성방 목사님이 뭐 다음 달에 또 이스라엘을 들어가셔서 처가댁에 뭐 결혼식이 있어서 가신다고 합니다. А в следующем месяце пастор Юсенбан едет в Израиль на свадьбу. 이제 바라기는 이제 가정 방문의 틀을 넘어서 캠프의 역사도 이루시기를 바랍니다. И желаю, чтобы это было не только в рамках семьи, чтобы это превратилось в кемп. 이스라엘 1,000망대의 한 망대를 세워 나가시고요. В Израиле будут поставлены 1000 башен. 우리 나하리아 임마누엘 가서도 메시지 하시고 저 아시켈론 가서도 좀 메시지 하시기를 바랍니다. Пусть будет послание и в Нагаре, в Эммануиле, и будет послание и в Ашкелоне. Желаю, чтобы вы поехали и передали послание. 그래서 우리 유성박 목사님도 자주 갈 수 있다고 하면 나도 가능할 수도 있지 않겠나 싶습니다. Ну, и если пастор Юсумбан так часто летает в Израиль, может быть, у меня появилось такое чувство, может быть, и я могу. 류바 마마가 기다리고 있는데 왜 내가 못 간다는 말입니까? Мама Люба ждет, почему я не могу полететь в Израиль? 그래서 이스라엘 가서 가야 되겠습니다. Похоже, Жду что нас надо ехать в нетерпением. Израиль. 기다림 да, 계속. 그리고 그 뭐시기야 우리 이 자동차를 내년에는 자동차를 사야 되지 않겠나 싶습니다. И мне кажется, может быть, мы в будущем году все-таки купим машину. 그러니까 흔들지 말고 자동차를 뭐 기아를 살 건지 현대를 살 건지 준비해 놓기 바랍니다. Желаю, чтобы не колебались и были приготовлены к тому, чтобы купить либо Kia, либо Hyundai. 믿음은 바라는 것들의 실상이요 보지 못하는 것들의 증거라 그랬습니다. Потому что вера есть осуществление ожидаемого. 하나님은 이스라엘의 중요한 관심과 은혜를 갖고 계십니다. У Бога большой интерес к Израилю. 그래서 이 복음의 축복을 잘 누리기를 바랍니다. И поэтому желаю, чтобы вы наслаждались благословением Евангелия. 우리 다음 주간에는 우리 한국에서 월드 렘넌트 컨퍼런스가 있게 됩니다. На следующей неделе начинается Всемирная конференция Remnant в Корее. 한 10,000명 정도가 모여서 부산 백스코에서 렘넌트들에게 살아있는 말씀을 전하게 됩니다. Соберутся более 10 000 участников, и будет проходить мероприятие в Пусане, Пицпо, и будет передаваться живое послание, слово. 우리 데니스 оживотворяющее. 전도사님의 딸 율리아는 2번이나 여기 왔었고요. Дважды, наверное, дочка Дениса Юля приезжала в Корею. 우리 야나도 한 번 왔었고요. И Яна приезжала. 이제 우리 내년 되면 우리 이제 렘넌트들이 많이 이제 군대도 제대하니까 함께 올 수 있을 것입니다. Наверное, в будущем году много ремнантов сможет приехать. Закончится армия. 우리 율리아가 작년에 우리 WRC에 오면서
우리 유성박 목사님을 만나서 둘이 결혼해서 우리 WRC 웨리지가 있었습니다. Да, и Юля приехала в прошлом году на конференцию Ревность, встретилась с пастором Юсенбагом, и они поженились. 예, Свадьба WIC. 그러니까 그런 좋은 만남도 아마 진행이 됐으면 좋겠습니다. Будет хорошо, если будут такие хорошие встречи. 자, 그래서 이제 우리 이스라엘의 말씀 운동이 힘있게 일어나기를 원하고요. И желаю, чтобы в Израиле началось сильное 또 이번에 движение слова. 감사한 것은 그 선교 엑스포가 열려지게 됩니다. И также откроется экспо миссионерства. 그래서 우리 이스라엘 관이 만들어져서 거기 이제 이스라엘에 하나님의 계획이 있고 우리가 이스라엘을 통해서 세계 복음화를 이루어간다는 놀라운 사실이 이제 선포되게 됩니다. Да, и будет провозглашаться Израиль, будет провозглашаться воля Божья относительно Израиля, и мы будем еще и представлять будут экспозиции. 여러분 기도해 주시고요. Я желаю, чтобы вы молились. за 이번엔 них. 특히 제가 6월절 이스라엘의 세 절기 중에 6월절 수당절에서 6월절이 그 어린 양의 피로 구원받아 출애굽을 하였으며 그 축복이 그리스도와 연결되어지는 6월절의 식사 규례가 있습니다. У нас будет процедура вкушения, то есть порядок вкушения. Ориентироваться будем на 3 израильских праздника: Пасха, День Пятидесятницы и праздник Кущи. И 그것이 아주 Пасха будет связана 스토리텔링이 со Христом. 이렇게 되어 있고요. 그래서 그 스토리텔링으로 이야기식으로 이렇게 해서 6월절을 지나면서 그 메시아 그리스도의 언약이 아주 잘 발견될 수 있어요. Да, мы будем ставить это как Пасху, свяжем эту кровь с Иисусом, и получится очень хорошо. 그리고 그것이 예수 그리스도의 성만찬과 연결이 되는 것입니다. И это как раз-таки будет связано также и с причастием Христа. 하나님은 출애굽을 기억하라라고 말씀하십니다. Ведь Бог сказал: помните об исходе. 그런데 예수님은 성만찬을 진행하시면서 기념하라라고 말씀합니다. И Иисус, проводя причастие, хлебопреломление, Он говорил: помните это тоже в 기억하는 것과 память. 기념하는 것은 똑같은 말입니다. Он говорит о том, чтобы совершали это в память обо мне. То есть помнить и совершать 그것이 в 바로 память – это одно и то же. 믿음입니다. Это и есть вера. 구약을 바라볼 때 믿음으로 보아야 되고 신약을 바라볼 때 믿음으로 봐야 됩니다. Когда мы рассматриваем Ветхий Завет, нужно рассматривать с верой. Когда мы рассматриваем Новый Завет, 히브리서 нужно 11장 рассматривать с 1절에 верой. 믿음이 없이는 기쁘시게 못한다고 했습니다. И в послании к евреям сказано, что невозможно угодить Богу без веры. 그러므로 우리는 당연하게 믿음으로 6월절을 보아야 되고 믿음으로 그리스도의 성찬을 보아야 되는 것입니다. И потому нам нужно с верой рассматривать Пасху, исход, и с верой рассматривать церемонию 이 믿음 причастия. 속에서 큰 응답이 있기를 바랍니다. Желаю, чтобы были большие ответы. 우리 приготовлены. 스베타 가족이 왔는데 우리 스베타 가족에 우리 아브라함 목사님이 복음을 전하시길 바랍니다. Приехала семья Светы, желаю, чтобы пастор Авраам передавал Евангелие в семье. 가족들을 모아놓고 여기서처럼 복음 편지를 계속 해주십시오. Собирайте всю семью и в постоянстве передавайте письма благой вести. 많은 시간이 안 되더라도 10분씩이라도 그 현장에 모아놓고 말씀을 전달해야 됩니다. Пусть это будет немного, пусть это будет 10 минут, но важно, чтобы люди собрались, и в этом месте было передано Евангелие. 말씀을 전달해야 그 우리 가족들이 살게 됩니다. Надо, чтобы передавалось слово, и тогда семья будет жить. 특히 어린 아이들이 많은데 우리 렘넌트들이 복음을 누리게 되는 것입니다. Особенно у нас ведь есть дети, и надо, чтобы наши ремнанты наслаждались Евангелием. 맛있는 거 주는 것도 좋고 재미있는 환경을 만드는 것도 좋지만
보다 중요한 것은 복음이 전달되는 것입니다. Да, конечно, очень хорошо, когда есть вкусная еда, очень хорошо, когда интересно проходит время, но важнее передать Евангелие. 최고 축복 누리게 되기를 축복합니다. Благословляю, чтобы вы наслаждались благословениями. 자, 기도하겠습니다. И Помолюсь. 하나님 아버지 감사합니다. 오늘 귀한 만남과 말씀을 통하여 하나님의 뜻을 알게 하신 것을 감사합니다. Бог Отец, благодарим Тебя за то, что через эту встречу мы познавали 우리 Твою 아브라함 Божью 목사님 встречу, 가정 가문에 волю. 우리 나타샤 사모님과 우리 스베타 또 가족과 또 렘넌트들이 많이 와서 복음 듣게 하신 것 감사합니다. Благодарим, что было передано слово Евангелия. И сегодня собралась семья Светы в доме пастора Авраама, и многие услышали Евангелие Твое. 류바 마마와 루다 마마를 축복해 주십시오. Благослови Любу маму, благослови Люду маму. 지금 군에 가 있는 우리 세르게이, 야나, 율리아 모든 우리 렘넌트들을 축복해 주시고 Благослови наших ремнантов, которые сейчас находятся в армии. Благослови Яну, Сергею, Ульяну. 내년 우리 WRC에는 같이 참석할 수 있도록 축복하여 주시옵소서. Благослови, чтобы в будущем году на конференции ремнантов мы могли все вместе принять участие. 또 우리 아시켈론의 우리 데니스 전도사님, 나디아 사모님과 그 가족을 축복해 주시고 Также благослови в Ашкелоне нашего проповедника Дениса, Надю и их семью. 우리 블라디미르 목사님 가족과 우리 유성방 목사님의 그 가족도 축복하여 주옵소서. Благослови семью пастора Владимира, также благослови семью пастора Юсумбана. 이스라엘의 1천망대를 기도하고 있사오니 하나님 아버지여 선교 차량을 허락하여 주십시오. Мы молимся за 1000 башен в Израиле. Господь, сделай так, чтобы у нас появилась машина для миссионерства. 여호수아처럼 이스라엘 방방곡곡을 다니며 복음을 전할 수 있는 복음의 차량을 허락하여 주시옵소서. Пусть у нас будет эта машина, чтобы мы могли идти по Израилю и передавать Евангелие на этой земле, как 우리 Иисус 러시아와 навел. 그리고 노르웨이와 우크라이나와 한국과 이스라엘의 복음의 축복이 나타나게 하옵소서. Пусть проявляется благословение Евангелия в России, в Украине, в Норвегии, в Корее. 지금은 모든 문제 해결하신 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 А теперь благодать Господа нашего Иисуса Христа, разрешителя всех проблем. 하나님 아버지의 넓고 크신 사랑하심과 Широкая, огромная, высокая любовь Бога Отца, 성령님의 내준대 역사 교통 충만 축복하심이 пребывание, наслаждение, благословение Духа Святого, 예수 그리스도의 진정한 복음으로 나를 살리고 가정을 살리고 미래를 살릴 언약 잡은 모든 이스라엘 전도학교 위에 над всеми участниками их школы проповедования Израиля, которые передают Евангелие, животворящее меня, семью, весь мир, 이제와 영원까지 함께 계실지어다. да пребудет вместе отныне и вовек. 아멘. Аминь. 아멘, 아멘. Тодарба. 도달라바. Аминь. Тодараба. 네, 건강하게 잘 지내시고 승리하십시오. Будьте здоровы и побеждайте. 이성박 목사님 하실 말씀 있습니까? Приезжайте к нам. Пастор Юсумбан, может быть, поделится. 뭐 특별한 말씀은 없지만 이번에 엑스포 준비 잘 하신 것 같고요. 제가 같이 못 있어서 좀 아쉬운 마음이긴 하는데 엄청 그래도 아쉽지. 잘 하실 거라고 믿고 저는 이제 9월 달에 이스라엘 가는 거 좀 생각하고 기도하면서 인도받아야 될 것 같습니다. 9월 2일 날 가서 9월 12일 날 오게 되고요. 결혼식은 9월 아마 5일, 6일 그 토요일, 주일 상간에 아마 할 것 같습니다. 그 약혼은 어저께 이미 했더라고요. Я поддерживаю экспозицию, которая будет представлена на конференции. Жалко, что не могу сам принять участие, но 중간에 뚝 끊으면 누가 약혼인지 모르니까 블라디미르 뭐 아들이 해야 되지. 사샤하고 아, 사샤 그 율리아의 바로 밑에 동생 사샤가 이제 20살인데요. 21살 하고
4살 나이 많은, 3살인가 나이 많은 그 어, 에바라고 있어요. 어, 우리 이제 저기 블라디미르 목사님하고 가족처럼 지내는 자매 중에, 그러니까 율리하고 막 자매처럼 지내는 그 친구들 중에 언니랑 이번에 결혼하게 되는 건데요. 음, 제가 이스라엘에 갔을 때 봤거든요. 내 눈으로. 저 어, 둘이가 음. 어울린다. 아니, 제 사샤 옆에 그 아가씨가 계속 맴도는 거예요. 어, 걔네 보였거든. 음. 그래가지고 제가 이야기를 했거든. 근데 그런 소리 하지 말라고. 친할 뿐이라고 그러더라고요. 근데 이렇게 진짜 되어져서 저도 놀랐어요. 목회자의 촉을 무시하면 안 되지. 그래서 이번 방금 이제 율리하고도 그 옛날 사진들 보면서 둘이 이렇게 자꾸 붙어 있었구나 이런 음, 거를 많이 확인하게 되네. 음, 그래서 결혼이라고 하는 게 그렇게 엄청 어렵게 생각을 하지만 음, 또 이렇게 편안하게 응답을 받기도 하거나 어떻게 기도했냐면 결혼하고 싶다고 기도했을 때 하나님께서 너 왜 그 아가씨에 대해서는 고려를 안 하느냐라는 질문이 마음속에 들려서 기도하고 아버지를 통해서 그 의사를 전달했더니 아가씨가 일주일 기도하고 오케이 해가지고 바로 어저께 약혼이 됩니다. 오, 그게 일주일 만에 일어난 일이더라고요. 음, 이제 사샤가 우리 한국 와서 저하고 율리하고 결혼하는 그 과정을 보면서 뭔가 이게 느꼈던 것을 적용을 해본 것 같아요. 이삭이 잘 Итак, 들어. 씨. 이런 거 잘 들으면서 교육을 해야 되지. Тунёк 음. Эдудею, 예? 아, я 통역 안 하고 спросила, 있었어? я спросила, 어허, 그러면 안 되지. можно ли перевести. Итак, в сентябре Юля с пастором Юсунбаном едут в Израиль с 1 по 11 сентября. Свадьба будет 6 или 5 сентября, это или суббота, или воскресенье. Это женится Саша и Ева. Ева является дочерью очень близкого человека, пастора Владимира, сестры, да, церкви. Вот, они женятся. Вчера была помолвка, и встретил пастор Юсуфбайн эту девушку еще в Израиле, еще в прошлый раз. И когда увидел, сказал, что озвучил, что они очень подходят друг другу. Но они посмеялись и сказали, что они просто друзья. А потом увидел на фотографиях, что с детства они, оказывается, все время вместе. И опять возникла эта мысль, они на самом деле очень подходят друг другу. Итак, свадьба состоит... На самом деле нет необходимости вообще рассматривать свадьбу очень сложно. Потому что бывает так, что на самом деле все решается очень легко и просто. Нет смысла все усложнять. Теперь по поводу бракосочетания достаточно пребывать в молитве. И когда пребываешь в молитве, приходит этот самый ответ. И оказывается, когда Саша пребывал в молитве, он получил ответ относительно этой девушки. И когда пастор спросил ее, она сказала «да». И буквально через неделю состоялась помолвка. И все происходит на самом деле очень быстро, по благодати. 유승만 목사님 그 러시아가 어느 정도 진척이 있으십니까? 언어요? 예. 언어는 바닥이죠. 공부 안 그냥 합니까? 그냥 대화하실 때 언어 하나씩 그 단어 하나씩 제 귀에 들리는 정도. 예를 들면은 뭐 까바리 막 이런 거 까바리 뭐 그 뭐 저 보라 이거 뭐지 이게 보라 Смотри, 스마트리 스마트리 이런 단어들이 들리면은 그 말 많이 진전이 있네요. 그렇게 단어가 들리는 것 참 상당하죠. 전혀 пастор Юсумбан 옛날에는 стал слышать русские слова 어, отдельные. 언어라는 생각이 안 들 만큼 그냥 웅왕 이런 소리였다면 지금은 이 분절 돼가지고 이제 들리는 거죠. 아, Если раньше 들리는 это 거. был просто шум, то теперь я слышу, выхватываю отдельные слова, понимаю их. 율리아에게
율리아에게 가장 쓰는 말이 뭡니까? 율리아가 많이 쓰는 단어요? 율리아에게 목사님이 많이 쓰는 러시아 말. 류블류. Больше 류블류란 말을 많이 употребляется 쓰죠. слово «люблю» по отношению к Юле. 이블리어가 뭐예요? 오첸 많이 씁니다. Очень. 오첸 까바리. Очень много использую «очень». 류블류. 그래서 야 티벨 류블류 이게 이제 사랑해 이 말이에요. 그렇게 짧은 단어만 쓰지 말고 물론 이제 그렇지만 좀 표현을 이렇게 해서 거기다 좀 뭐 좀 그 인나가 좀 도와주세요. 이렇게 해서 좀 이렇게 아, 근데 제 당김에 개인적으로는 네. 러시아어도 좋은데 시브리어를 공부하려고 해요. 이브리어를. 시브리어를 공부를 하려고 합니다. 히브리어 내 친구를 만났는데 내 친구가 네. 히브리어 공부를 엄청 많이 했어요. 네. 그래서 자기하고 공부하면 일주일이면 히브리어 완성이래. 오케이? 어디서 그러셔요? 내 친구 약속 있어요. 만나볼 필요가 있는데 그러면. 강원국이 내 1년 후배인데 아, 네. 89년도에 우리 이스라엘 같이 갔다 왔고 이 사람이 신문에 난 내 그 글을 보고서 나한테 전화를 했어 지난주에. 아, 네. 그래서 정영구 목사님 아니십니까? 내 후배야. 그래서 자기가 히브리어 일주일이면 마스터할 수 있다. 이야 대박. 그래요. 히브리어 갑시다. 공부를 이번에 이제 말씀을 붙잡고 음. 결국에는 언어를 해야 되면 통역 제가 안 해? 이제 네. 통역하실 건가요? Еще будем 통역을 изучать 해야 돼. иврит. И разговор был о том, что по поводу русского языка, как развить русский язык. И выяснилось, ну, мы все слышали, какие слова произносятся чаще всего. И возникла такая мысль, может быть, есть смысл учить не русский, а иврит. Ну и пастор Чон Хён Кук поделился, что у него есть человек, друг, который прекрасно владеет способами обучения ивриту и может научить ивриту в совершенстве за неделю. Договорились о встрече. Надо познакомиться с этим 이분을 человеком. 모시고 저기 나하리아 가서 우리 다 나타샤나 우리 아브라함 같이 공부하자고 히브리. Давайте все вместе изучать иврит в Нагаре вместе с Наташей, вместе с Авраамом, с этим преподавателем. Аминь. 그럼 좋죠. 근데 제가 왜 그렇게 느꼈냐면 러시아어는 이제 저에게는 생활 언어죠. 생활 언어라서 어쩔 수 없이 계속 듣고 하긴 해야 되는데 중요한 건 이 러시아어를 쓰는 people 그러니까 율리아나 블라디미르 목사님이나 그 식구들이나 다 러시아 말을 쓰면서 이스라엘에 살잖아요. 그 불편이 있더라고. 이 결국에는 히브리어를 못하면 러시아어를 쓰기만 하면 힘들어요, 살기. 결국엔 러시아 말을 잘해도 히브리어를 해야만 이스라엘 내에서 뭐 도큐먼트 일이라든지 뭐 가버먼트 그러니까 정부 사람을 만나도 대화가 되고 조금만 그 크리스천 커뮤니티가 러시아 언어권을 벗어나기만 해버리면 다 히브리 말로 예배를 드린대요. 그래서 결국에는 전체 다 아우르려면 러시아어도 중요하지만은 그건 저는 생활 언어권으로 좀 이렇게 하고 공부를 제대로 하려면은 히브리어를 하는 게 좀 어찌 보면 낫겠다, 중요하겠다 생각이 좀 들어요. 저의 그 사역에도 조금 방향성이 맞지 않을까 싶고요. 어차피 사역하면서 구약을 보면서 좀 설교 준비 같은 것도 하다 보면 그러지 않을까. Я думаю, что почему я пришел к такому выводу изучать иврит, потому что русский язык, он, в принципе, язык для, в принципе, жизнедеятельности, потому что мы в любом случае все говорим на русском, мы с пастором Владимиром тоже, да, используется русский язык. В Израиле тоже русскоязычные говорят на русском языке, но есть смысл углубиться в иврит. Почему? Потому что, приезжая в Израиль, не зная иврита, можно попасть в очень неудобные ситуации. То есть появляется большой дискомфорт, если ты не знаешь иврита. И поэтому, пребывая в Израиле и вести служение в Израиле, для того, чтобы вести служение в Израиле, очень важно сосредоточиться на иврите. И поэтому я пришел к выводу, что важнее выучить иврит.
하여튼 그 생활과 좋은 진보가 나타나고 있습니다. 감사드립니다. Спасибо. В любом случае, 기도해 это очень 주시면 хорошая информация. Прошу о молитвенной помощи. 우리 율리아 사모가 우리 식구들 같이 먹으라고 커피 줬는데 어떻게 커피 먹으러 오세요. 우리 교회 있으니까. 자, 오늘 이 정도로 하고 마치겠습니다. 샬롬 샬롬. 네, 루바마마 샬롬. 바이. Шалом, шалом. 샬롬 샬롬. 감사합니다. Наслаждайтесь. Bye. 샬롬.